Жевозы катанты мере амсай күшкө мобол арылар аңачыла өлебит таарылаах болдун өбүгө үгәйин сүргүтен өлелибитер күшкө мобол. Здравствуйте, меня зовут Уваров Нургустан Николаевич. Занимаюсь кузнечным ремеслом, изготавливаю хомусы. Основная деятельность. Я сам родом из Нюрбы, село Нюрбачан. Еще занимаюсь традиционной выплавкой коричневого железа. Это как бы наша традиция. Испокон веков выплавляли железо. Из этой железы делали разные ножи, хомусы, нужный утварь. Благодаря железной технологии якуты выжили в этой суровой в экстремальных условиях. Вот мой наставник Готовцев Никентий Никитич. Я у него учился в Навском педагогическом колледже. И после окончания учебы работал у него. 2 дипломных защитил. Руководителем был Готовцев Никентий. И после окончания Саха государственной педакадемии я у него работал полгода в мастерской. И после окончания работы он мне помогал по инструментам для создания моего мастерского, по его технологии. Тут токарные станки, токарно-винторезные, фрезерные станки у него брал, потому что такие станки это редкость, тем более в Якутии. Его технология требует очень много станков, по сравнению с традиционным. Если делать традиционно, то там точила, тиски, там по мелочи. А для современной технологии требуются сверлильные станки, токарно-винторезные, фрезерные. Много инструментов требует. Мой наставник для начала очень сильно помог. Кузнечным ремеслом после окончания Саха государственной педакадемии, это в 2010 закончил, и мой наставник, учитель Готовцев Никентий Никитич, он предложил здесь остаться в Намсах и работать
изготовлением хумуса по технологии, по его технологии. Вот такой хумус, например. И с 2011 я в мае стал индивидуальным предпринимателем и начал постепенно собирать инструменты и участвовать в грантах, начинающий предприниматель, там возмещение затрат, по этим я деньги получил, и за счет этого я себе построил мастерскую. И первые работы уже к осени 2011 выпустил первые работы. Потом уже начал активно участвовать на выставках. Был в разных регионах России. В Иркутске был, в Москве несколько раз был. Еще за границей ездил. В Анталию и Стамбул был. В среднем изготовление одного хумуса примерно день-два. Это зависит тоже от заготовки, от занятости. Если целый день работать, то можно и за один день сделать. И еще от этого тоже зависит, от узоров. Если простой хумус, да, один день можно. Если узоры, там футляр, от футляра тоже зависит. Резной футляр там или простой футляр. Инкрустация, это тоже большое время занимает. Иногда даже один хумус можно делать целую неделю. У каждого мастера свой почерк. Сразу видно, что хумус по виду, сразу могут сказать то, что это работа Уварова там. У каждого кузнеца имеется клеймо. Например, здесь можно увидеть УН. Такое клеймо. И по почерку узоров, например, такой узор. Такой узор. По узору тоже узнаю мастера. Когда поступил в колледж в 2002, поступил в Навский педагогический колледж технологий и дизайна. Там Угуян был, кружок типа. И там первый год я учился на ювелира, потом перешел на хумус, потому что мне понравилось изучение хумуса и дизайн хумуса. Технология готовства, она отличается от других тем, что по дизайну можно любой хумус сделать. Например, жаворонка там в виде жаворонка и других стилизованных хумусы можно делать. Этим и отличается технология готовства.
это древний инструмент. В основном на нем играли путники караванов, сидя на верблюде. Во время долгих походов играли. Самый распространенный вид инструмента. Во всех народах, по-моему, есть. Ну, бывают разные: железные, костяные, деревянные. И разделяется на два типа: из цельного листа. Ну, хумус, который цельное изготовление, полностью цельное. И деки, и язычок из одного материала. И второй это вставное. Вот, язык вставляется на корпус. Это считается двухсоставной хумус. И есть легенда, то что не легенда, а вот медведь иногда играет на этом, как его, на пеньке, который молния ударила, там эти ежи. Щепки, да. На щепках играет, и это слышно издалека, как он сидит, играет. И, наверное, из этого повзаимствовали деревянный хумус, потом, наверное, костяной и железный хумус пошли после этого. Но в Якутии в основном делают вот железный хумус, более распространенный. А так в старину этот делали костяной хумус тоже. На хумусе вот есть ритуальные хумусы, где вот делают очищение дома, или вот даже лечат некоторые, лечат от этого, от стресса. Вот когда успокаивающая она вот действует, хумус, человек успокаивается. И вот даже перед сном можно поиграть и уснуть. Ну да, хумус иногда используют как для очищения дома, отгоняет злых духов, очищает место. Ну, у меня вот, я сначала раньше не верил, но вот было такой ситуации, когда я вот в новый дом поселился, а там всю ночь спать не мог, всякие разные сны снятся, собака тоже скулит, лежит. Я тоже целую неделю так был, потом вот, друг кузнец посоветовал играть на хумусе. Пришлось неделю играть, потом как-то, ладно, сегодня нормально посплю. Думал, нет, не получилось. Потом целый месяц играл, потом только вот успокоился. Потом к весне, когда снег растаял, увидел то, что в дом заходит дорога и с одной, с другой стороны выходит, поэтому как бы эти сны такие бывают, оказывается. Но потом я у других людей спрашивал, которые там живут, они сказали, нормально, ничего не снится, нормально спим, как бы. Шамана тоже, вот, шамана, удаганки, вот, используют, даже есть записи, где вот в Беркаянске одна удаганка использовала разные хумусы, играла на нем. И вот звучание этих птиц, вой волков, это вот шамана в основном. Шаманы удаганки раньше использовали. Так, сначала вот я научился
по технологии готовства. Это современная технология. Корпус вырезается лазерной резкой. Это вот листовой металл. 4. Первые 5 лет я чисто этим только занимался, а потом уже традиционные начал делать. Традиционные хумусы тоже надо сделать, поэтому вот в данное время вот такой хумус делаю. Еще вот из коричневого железа тоже делаю, но она вот требует много времени, мастерства. Но мне больше нравится традиционная из коричневого железа. Вот делал еще из блатной стали. Вот она вот, да, звучит очень красиво. Булат, он сам как бы вибрацию тоже делает, поэтому звук у него сказочный. После коричневой выплавки коричневого железа, изготовления из этого хумуса, дальше перешли на булатную выплавку из коричневого железа, потому что раньше выплавляли именно из коричневого железа. Вот сейчас некоторые, большинство булатчиков, они выплавляют из стали. Вот. А в стали много всякой примеси, марганца, там других компонентов очень много. А вот природное железо, оно совсем другое. Это чистое железо. И вот выплавка другая. Вот, например, вот такие слитки есть. При ковке булата не должно быть трещин. Из-за трещины там она может расшириться, поэтому все вот затачивается полностью. Вот шляпка от булата, вот это рисунок его природный. И вот из него делаем ножи. Вот, например, резец у меня булатный. Вот рисунки видны. Вот. Из него я делаю хумусы, ножи. Ножи, кстати, очень интересные, ими пользоваться. Получается довольно очень острые. И когда даже вот режешь мясо, она даже цвет меняет. Появляются там синеватые, там разные цвета радуги. Иногда появляются на клинке. И интересно, вот булат, он иногда вот тоже меняется со временем. Иногда вот она становится потверже со временем. Просто то он еще дыхает ханан. Катарыта он тönнөрүдө. Он атаптыйда атын хаус. Ковка булата, она отличается от других металлов стали, потому что его больше 900 градусов не надо ковать. Если больше 1000, то она просто как чугун распадается. Короче, вот такие вот трещины появляются. И непригодное становится. Поэтому его постепенно надо ковать. Это тоже времени очень занимает. Команды työtä loranenne nosturikaa. Mutta makahinga varoon hätä. Mata
Kokon bakut gula. Ya karak penirut. Kip. Dan kayo dile karamaran. Выплавка железной руды — это у нас испокон веков из отца к сыну передается веками. Его не размоешь водой, как говорится. Много факторов, много этих существует. Его невозможно стереть, как говорится. Это наша традиционная культура, выплавка железа. Оно было и есть, его невозможно никак это оттеснить. Благодаря выплавке железа якуты и северные народы выжили в этих суровых условиях. Но в основном якуты выплавляли, и между этим происходил обмен ножей, пешни. Например, как некоторые говорят, костяными ножами работали. Это все миф, потому что костяным ножом невозможно резать. И еще при минус 30 это невозможно никак работать. А лед выдолбить это вообще невозможно. Это не то. Только железными инструментами можно зимой в холоде работать. Выдолбить пешней, например, 2-метровый, 1,5-метровый лед. Это только железную пешню только можно работать. Даже оно иногда тупится. Выплавку железной руды я начал с 2012 года. Я до этого, когда в колледже учился, курсовую писал. И там много книг купил. Это постоянно читал. И еще думал, как это в старину железную руду выплавить, из нее железо выковать и сделать что-то. Это было для меня фантастика, потому что сейчас, в это время, сейчас железа много, а в те времена железа не было. Тот, кто владеет железом, он как бы в то время был на коне, как говорится. И поэтому сильно много читал технологии изготовления. Потом в 2012 здесь Василий Герасимов подошел ко мне и показал кричное железо. Потом весне 2012 я к нему поехал и первую выплавку делали. Потом самое мое первое и очень хорошее. 2013 я участвовал в конкурсе Аманика Мишара, и там надо было изготовить хумус. Но так как я работал только 3 года кузнецом, у меня опыт был маленький. Мои там в конкурсе участвовали сильные кузнецы, которые 20-30 лет работали, и я подумал и решил сделать из кричного железа, потому что из кричного железа еще не делали, поэтому решил сделать более сложную работу, чтобы получить какое-то место. Но это для меня было, с одной стороны, интересно, и
хотел все-таки завоевать какое-то место. И в итоге я все этого добился. Процесс выплавки железа, она, конечно, очень трудная, потому что надо знать места, где добывать руду, какую руду. Руда бывает тоже разная. Вот некоторые руда, она плохо плавится, тугоплавкая, некоторых рудах надо добавлять флюсы. Вот все это мы тоже проходили. Были дни, когда вот ничего не получалось, месяцами готовились и в итоге ничего не получалось, потом приходило все заново. Вот. Каждая поездка это тоже требует много затраты, времени, техники, например, чтобы добыть там килограммов 300 руды, надо это вниз спуститься, все это собрать, мешки собрать, потом наверх на своей спине все это поднять надо, привезти надо. Это тоже очень много времени, физических затрат требует. Потом еще эту руду надо обжечь, чтобы железо восстановилось. И потом еще, процессов много, потом еще его надо измельчить, шихту сделать. После шихты надо еще изготовить печку. Печка, она должна быть еще сухая. Целый день его надо высушить. Потому что если печка сырая, тоже криться не получается. Если получается, то она бывает губчатая, сильно губчатая. Она при ковке очень плохо, очень много времени и затрат требует. Поэтому, чтобы этого тоже не было, надо все высушить, подготовить. Например, это, самое трудоемкое это изготовление древесного угля, там минимум 10 мешков, чтобы выплавить 30 килограммов железной руды. Из 30 килограммов примерно получается 7-8 килограммов коричневого железа. Вот. Полученное железо еще надо уметь ковать, разделить, потом из него тоже изделие надо сделать. Это тоже требует очень много затрат, времени. Но, как говорится, интерес и возрождение своей традиции, все равно разные работы делаем. Ножницы, ножи, хомусы. Выплавка железа примерно 5-6 часов. Это от руды зависит, сколько руды заготовлено. Еще тоже одна важная вещь. Иногда фурму закупоривает шлаком, тогда иногда приходится остановить работу. Непредвиденные обстоятельства. Поэтому все это надо заранее учесть, подготовить заранее фурмы запасные и шлакоотвод, чтобы вовремя шлак надо вывести. Иногда бывает, печки не делают, где этот шлак выходит, и из-за этого весь процесс останавливается. Изготовление традиционной печки в основном основной принцип изготовления: берется дупло, окружность снизу где-то 35-40 сантиметров и в длину где-то 120, метр 20. И это ставится посередине, вокруг него ставится 2 столба, и
короб делается вокруг этого дупла. И трамбуется глина. Она не мокрая, а вот, например, выкопал и сразу туда сыпешь в короб и долбежкой все это утрамбовывается до такой степени, которую невозможно вот выковырять ногтями. И постепенно вот поднимаешься наверх до конца короба. После трамбовки там сверху делается глиной, ну, дымоотвод основная, и дупло разжигают изнутри. Тогда вот дупло сгорает, а форма остается. Форма дупла, там внутренняя печка остается, и начинается выплавка вот железа. Я был в экспедиции в Мегино-Кангаласском Усе, местность Ночаха. Там мы нашли сначала 7 печей. Там вот мое удивление было то, что шлаку там было очень много. Это говорит о том, что работы велись каждый день, по-моему. Там тоннами шлаки были. На одну печь там приходилось тонны 2-3. Это говорит о многом. Если мы делаем выплавку из 30 килограммов руды, у нас выходит где-то 5 килограммов шлака, то там 2-3 тонны спокойно на одну печь. Это сколько надо выплавить железа. Это говорит о многом. Вот были места, где там вообще много шлаку было. Это высота шлака 1,5 метра, в длину где-то 4-5 метров. Это много. Вообще, я там увидел вот эти расположения шлаков, я вообще дар речи потерял. Масштаб работы был очень большой. Я вообще удивился там. Такие вот раскопки находят везде, и даже есть имена мест. И благодаря этим местам иногда вот находим места для железной руды. Ну, Тимирда Кая называется, гора с железом в переводе. Вот. Имена есть даже. Имена говорят о местах, где добывают руду. Ну, я читал вот раньше книгу, книга была одна, и вот железную руду обычно вот кузнецы сами ищут по рекам, вот, где эти горы есть, по этим ищут. И места у нас в Якутии всегда вот название есть: Тимирда Кая, там Тимир Эллевит. Вот такие имена есть. Они, имя местности само говорит о происхождении. Например, Тастах, там каменные, там кузнецы там были. И если посмотреть даже, я раньше вот, оказывается, после экспедиции у меня как бы глаза открылись, и сейчас в любом месте могу найти вот древнюю, где кузнец работал по местности, потому что там обязательно есть яма и угли, ну, все, что было, там остается все равно, хоть что-то. Даже вот возле моей мастерской я нашел 2 места,
выплавки железа, там где жил кузнец, и даже от моей мастерской где-то вот метрах 500 находится место, где нашли изделия, которые были сделаны где-то датировка 12 век до нашей эры. Ну вот, старинный традиционный нож якутский. Вот, до такой степени его использовали вот почти только вот дол и этот остался в этой обух и дол только осталось. Ну, примерно такая была, наверное. Тут видно вот дол кованный. Ну, это грамота выпускнику 2010 года за работу на тему изготовления двухязычкового хумуса как творческое совершенствование формы и звучания традиционного якутского инструмента. Руководитель Готовцев Иннокентий Никитич. Вот его фотография. Народный мастер Республики Саха-Якутии. Учитель учителей. Вот диплом победителя международного интерактивного конкурса мастеров изготовления хумуса, посвященного столетию кузнеца Гоголева Аманника Ус, выдающего мастера-изготовителя традиционного хумуса народа Саха. Номинации «Тотем хумус». Вот этот диплом в Турции, из Турции. Это московское благодарственное письмо постпредства. Вот этого человека, наверное, все знают. Звезда Голливуда Стивен Сигал. Он у меня хумус взял, купил, скорее всего, и играет на нем. Вот эта грамота за активное участие в Иркутске был. В это Исыл Холунхова. В Мегина Гангаласском усе. Вот это у Салданский и некоторых вообще тут еще нету. Там у меня целая папка грамоты. Кстати, я уже народный мастер Республики Саха-Якутия с 2019 года. Член Союза кузнецов России, Ассоциация кузнецов и металлургов Республики Саха-Якутия и Творческий союз художников декоративно-прикладного искусства.